В місті Жовтіводи продовжується пошук компромісу між місцевою владою та народом щодо реформування системи житлово-комунального господарства. Пошук варіантів триває. Нещодавно ініціативна група комунального майдану виїхала до Кривого Рогу, зустрілась там з технічним директором Криворізького науково-виробничого підприємства Софтпроект. Саме тут розроблено систему автоматизованого комп'ютерного обліку та управління комунальним господарством по кожному будинку. Така програма вже працює у Кривому Розі, Кременчузі, Мелітополі, налагоджується у місті Дніпропетровськ та в інших містах України. В цих містах працює централізована диспетчерська служба, куди мешканці звертаються зі своїми заявками на ремонти. На карті міста оперативно відображається червоним кольором квартири, на які зроблені заявки, голубим кольором відображаються квартири, в яких зараз проходять ремонти, та зеленим кольором будинки і квартири, в яких вже зроблено ті чи інші роботи. І це лише частина автоматичного управління системою обслуговування будинків. Така програма виключає багато процесів, що робляться зараз у ручному режимі спеціалістами ЖРЕО, і, відповідно, передбачає значне скорочення управлінського персоналу. Вартість програми не дешева 100 тисяч гривень разом з встановленням та пусконалагоджувальними роботами протягом трьох місяців. Розмова жовтоводської делегації з технічним директором виявилася цікавою. Ініціативна група почула відповіді на поставлені питання і про розмір тарифів у кривому розі, наприклад, і про вибір послуг власниками кожного будинку, про контроль за якістю роботи ЖЕКів та багато-багато іншого. Далі пряма мова. Чи я дуже бачу за те, що йому виповнено. То есть э, не стоит вопрос, что вы не выполнили, а вот вы выполнили, сколько это стоит. Если это стоит меньше, чем утвержденный тариф, который выставляете, или, или меньше, чем вы начислили, вы должны вернуть разницу. Или вернуть э, по концу года, да, или освоить. Э, э, и освоить, да. То есть вот опять же отсюда есть планы. Потому что если планов нет, вы начисляете, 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 ничего не планируете, ничего не делаете, просто начисляете по концу года у вас получается, вы выполнили, начислили там миллион, выполнено 300 тысяч, 700 тысяч откуда вернуть? Неоткуда. Вот для того, чтобы этого не было, перерасчеты должны быть планомерны. По аналогии с... Почему, собственно, единственный город, который сейчас в Украине реально полностью этому следует, это Кривой И это единственный город, где выполняются перерасчеты. Я не могу сказать, что во всех предприятиях, но ну, все э, большие предприятия первого Рога э, выполняют перерасчеты в полном объеме. И э, тариф у нас, э, скажем так, хотя он давно был принят ну, достаточно высокий по сравнению с другими городами, но это компенсируется тем, что э, предприятия начисляют только за то, что они выполняют. То есть средний тариф, утвержденный, допустим, вот по одному из предприятий, где мы будем, э, он составляет, э, скажем так, где-то 2,90 или что-то такое. Да? а средний по факту 2,20. Так сложилось, что именно вот, уборка подъездов не, есть не во всех домах, потому что не все именно в мытью, подметание может когда-то есть, э, с точки зрения снижения тарифа, экономии. То есть люди нет денег платить. Я не согласна, чтобы mm -hmm. им там убирали подъезд раз в неделю, а не каждый день. Э, при этом тариф ниже оказывается. Она а навязывает все, хотим Слушайте. этого или не хотим. На самом деле законом предусмотрено, предусмотрено, что да, э, да. отказаться или выбор и решение по э, содержанию э, совместного имущества приним, принимается исключительно 100% за э, его собственников. Никогда не будет 100%. Это что... вопрос другой. Но, Но есть 100 закон. 100% по регистрации в этом доме. Не по регистрации, а, а собственников. Регистрация а. к собственности имеет никакого отношения. А попробуй найти этого собственника. Это вопрос другой. Но проблема в том, что если я собственник, я с чем-то против, то почему с моим мнением это тоже моя собственность? Я хочу, чтобы не считалось. Поэтому я, хочу, я, я против того, чтобы у меня не выполнялось, например, э, техническое обслуживание какого-то трубопровода. Вот кто-то против, а я не а, кто-то хочет, чтобы мы не выполняли, а я против. Кому-то это не нужно, а мне нужно как соседу. Поэтому 100% собственников хотите, собирайтесь, выносите свое решение, удостоверяйте это материально и несите уже подказывайте. Если работы периодичны, и они, ну, нет смысла держать армию кровельщиков, которые будут зарплату получать зимой просто так, ну что они будут делать? Другое дело, если предприятие рабочий по комплексному обслуживанию жилого фонда. В этом случае все прекрасно. Он может быть и дворником, и слесарем, и кровельщиком, ну если у него есть соответствующая квалификация. У них могут быть тоже разряды, и есть предприятия, которые делают так. И тогда там нету проблемы, что вот сейчас нету работы для, для электрика, но есть работа для слесаря, если есть специалист по комплексному Но обслуживанию. Это уже сами должен быть какой-то солдат. Да, это в штатном расписании. Да, ну, на самом деле ну, работы все, которые выполняются по обслуживанию жилого фонда, это далеко не пятый разряд. Это 3-3,5 максимум. Да? То есть четвертого разряда почти нету. Самое главное, 3-3 разряд. а разряда. А у заложено пятый, четвертый. Нету пятого разряда в работах по обслуживанию. Ну, это же не строительство. Нет. Да? Это не чтение чертежей, ну, то есть это совсем другое. Но у нас это расчеты по 869-й постанове, которые сделали, там ну, заложена масса работы именно пятого разряда. самая страшная ошибка это какая? Не дай бог принять больше тариф, чем нужно, да? Но опять же, если есть начисления и перерасчеты по фактически затратам, это не страшно. Допустим, тариф будет хоть 20 гривен за квадратный метр, если вы платите только за то, что вам выполнили, да ни один вам столько работы не выполнит. Если ему его заставить отчитаться за эту работу. Если он не отчитывается за эту работу, ни перед кем, ну, соответственно, ну, из них нарисовать нужно все, что хочешь. А если работу подтверждать актами выполненных работ и показывать населению и всем остальным, то это все видно. И просто не будет таких тарифов. Ну, на практике оно получается, что если э, больше вложений сделано и работа выполнена, то со временем тариф наоборот, он падает. Правильно, потому что э, остается только техническое обслуживание. Да. Ремонт? Одкладується, понятно, що зараз у нас ситуація така. У нас 90% жилья сношено на 80%, а то й більше. Тому що везде грав. Надався з везде все замінити. Ну якщо ви замінили трубопровод на пластика, на металопластіка, mm -hmm. то кнім 50 років so, ви не будете представникам ініціативної групи. Така реформа сподобалась. Але чи вистачить їм наполегливості спонукати владу та керівництво жрео її провести? Покаже час.